Я научусь не думать о тебе, стихотворение Ирины Красовской. Я научусь не думать о тебе, я перестану звать тебя в ночи, я высушу слезы и розы, я похороню фантазии и грезы, я расстреляю всех фантомов и забуду три наши встречи. След твоих теплых рук на моих бедрах тает, тает, мой сердечный жар остужен льдом твой взгляд рядом, тонким намеком длинных ресниц, правда, правда. Не я в твоем сердце, не лги. Не надо, не надо. Я поставлю на паузу этот фильм. Я уволю всех статистов и актеров. Я сложу пыльные декорации в сарай. Я растоплю на солнце все обиды. Я куплю себе синий-белый билет и улечу в далекую страну. Миражами мы живем давно, давно. Каждый в своей реальности, банальности. Тринадцатыми числами и страстями, ненастями. Закрывается хоровод серой несчастности в частности. Я сотру эту надпись на песке. Я кораблю соленой водой твое имя. Я сделаю шаг вперед навстречу волнам. Я нарисую светлый дом с мезонином и лилиями. Я напишу историю со счастливым концом. И придумаю нового героя. Изумительный мир изумрудного рая. Рая с стройными линиями светлой улыбкой. Рыбка. Манит меня дверь в другое измерение. Другое зрение. Где я буду вечного счастлива, счастлива, счастлива.